Друзья, минутка полезной информации для тех, кто катается на Ладе Гранта Автомат. Короче, всех же бесит вот этот вот рычаг, кстати, который можно поменять и можно под BMW поставить. Вопрос не в этом. Вопрос в том, что, оказывается, он не зря и не просто так такой длины и такой формы. Рычаг такой формы и развесовки позволяет коробке перевести селектор КПП в случае столкновения, в случае аварии, в нейтральное положение, то есть сервисный режим, дабы не отъебать коробку. Я когда узнал, я сам охуел.